Вот. Буду делать лекарство с черной редьки с метком такая. Вот. Кое-кто тут обрезал коротко крышечку эту, ручечку удобная была бы. Ну да ладно, что теперь сделаешь. Пойдем дальше сейчас. Вот чирикнули мы, крышечку будет, а вот крышечка. Вот нашинковали, это я потом перешинкую, с медом перемешаю и съем. Вот такое вот у нас получилось гнездо. Сосудик, так сказать, для меда. Вот забодяжил, половинку емкости налил меда. Сейчас он даст сок. И этот сок надо 3 раза в день по чайной столовой ложке принимать вовнутрь. Хорошо помогает от кашля. Выводит мокроту и все остальное. Проверено временем. Вот пошинковал. Сейчас я залью медом. И будет чудодейственное лекарство. Тоже, чтобы не выкидывать, ложечку столовую закинул. И так 3 раза в день. Вот она сейчас настоится с медом, даст соку, прибавится в объеме. И вот будет все хорошо. Черная редька — это сила.